Добрый день, дорогие читатели моего бортового журнала. Недавно в машине появился неприятный стук, когда стоишь на месте и вращаешь руль. Давайте попробуем, будет ли слышно на видео. Вот, с этой проблемой я съездил сегодня к официальному дилеру. Без вопросов признали сервисный бюллетень по замене, а также я пожаловался на то, что с рулевого колеса начинает облазить материал. Также заказали новый обод руля без всяких вопросов, претензий. Сказали, что в течение 10 рабочих дней будет поставка запчастей. Ну, в общем, как будет поставка запчастей, тогда будет еще одна запись о том, как же мы поменяли руль и исправили или нет стук в рулевом колесе. Спасибо за внимание.